Сегодня хочу рассказать вам о своей любимой автоматике для камина с водяным контуром польской компании Plum. За что же я ее так люблю? Она надежная, простая в монтаже и интуитивно понятная. Самое главное, что вам надо сделать, это сначала ее включить, а потом разжечь камин. Все остальное она сделает сама. Регулятор имеет систему Touch and Play в виде вращающейся рукоятки с кнопкой. Для запуска автоматики необходимо нажать и удерживать рукоятку в течение 3 секунд. После включения автоматики вам необходимо открыть в камине заслонку подачи воздуха на максимум и разжечь камин. На экране высвечивается изображение самого камина, наглядно, интуитивно понятно. Это положение воздушной заслонки, температура дымовых газов, температура водяного контура камина, температура аккумуляционной емкости, ну и сам режим розжига. В автоматическом режиме регулятор сам запускает работу насоса при достижении температуры водяного контура 40 градусов. Насос начинает моргать, что говорит о запуске его. С момента включения автоматики она сама разжигает и поддерживает температуру в соответствии с заданной программой. Она сообщит вам об окончании топлива, о сильно низкой температуре, либо о перегреве топки. 90 градусов в контуре, и система сигнализирует, предупреждая вас о перегреве. При этом закрывается заслонка на 0. Все, что вам нужно, это иногда смотреть на экран и подкладывать дрова. Так что женщины, чьи мужчины купили в дом камин с водяным контуром, с такой автоматикой могут справляться легко и без стресса. Ну а если вы продвинутый пользователь, для вас есть ручные настройки, с которыми вы можете ознакомиться в инструкции. При этом вся ответственность за последствия и работу системы после изменения автоматических настроек ляжет на вас. При выборе меню отключения вас просят подтвердить отключение поворотом рукоятки. Нажимаете «Да». Если температура контура выше температуры рабочей, высветится такое предупреждение. Автоматически стоит на «Нет», что предотвращает попытку на автомате выключить регулятор. После окончания работы заслонка автоматически закрывается, что не позволяет камину и водяному теплообменнику чрезмерно охлаждаться. Чтобы автоматика работала правильно и обеспечивала вам комфорт и безопасность, доверьте ее монтаж профессионалам или хотя бы тем, кто внимательно читает инструкцию перед монтажом. Если у вас остались вопросы, обращайтесь, и я с радостью найду ответ на любой ваш вопрос.